Всем привет, это Катя, аптечный гуру. Сегодня пару слов, как лечить простуду порошками за 300 рублей. Терафлю сейчас в аптеке 10 пакетов стоит 750 рублей. Берем с тем же самым составом российский препарат Максиколд. Он имеет 3 вкуса: лимон, малина, апельсин. 5 пакетиков 200 рублей стоит, 10 пакетов 300 рублей. Порошок для приготовления раствора для приема внутри от гриппа и простуды. Можно применять в любое время суток, но наилучший эффект приносит прием препарата перед сном на ночь. Если не наблюдается облегчение симптомов в течение 3 дней после начала приема препарата, необходимо обратиться к врачу. Максикол снижает температуру, уменьшает головную и мышечную боль. 2 активных компонента против насморка устраняют заложенные сносы и чихание. Как его готовить? Растворить содержимое одного пакетика в одном стакане кипяченой горячей воды. Употреблять в горячем виде, можно добавить сахар по вкусу. Повторную дозу можно принимать через каждые 4 часа, но не более 3 пакетов в течение суток. Ознакомьтесь с аннотацией к препарату. Максикол вкусный и эффективный. Ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Крепкого здоровья. Всем пока.